это там, нет, тут нормально, нет. там пропадает. Это да. же При слове власть что-то выключается звук. Значит, ребята, ну что я буду тут читать лекцию? Всем все понятно. Они приняли решение жестко подавить наше выступление, хотя эти выступления мирные. Эта власть обкрадывает не только чернобыльцев. Эта власть обкрадывает и детей войны точно так же, как и нас. И матерей одиночек, и вообще любого человека сейчас уже говорят о задержках выплат заработной платы. Они никак не воруют, не наворуются. Им не хватает бюджета, который они уже путают со своим карманом. Для того, чтобы покупать в три дорого нефтяные платформы бурильные. Им евро не за что строить. Спокойно, нормально разговаривали. Здесь поступила им команда вот это вот выхватить, значит, в автозак. Начали тащить берку, там окружили со всех сторон, начали одни в одну сторону, другие в другую. В результате я упал. Значит, несколько человек наступило на меня берку Потом схватили, потащили, за шею схватили, я потерял сознание. А уже очнулся, лежал на земле, а вокруг чернобыльцы стояли. Значит, вокруг меня. Потом скорая помощь, явление 200, гипертонический крест, ну и все. <говорит> Уважаемые друзья, фотографий здесь уже нету. Я освободил место для Сергея Леонидовича Тегибко. Значит, я надеюсь, если будет встреча с Тегибко, передать ему, чтобы регионы не тратились, у них же нет денег в бюджете. Значит, пускай они возьмут мой партбилет, ставят сюда вклады, Сергея Леонидовича припечатают фотографию сюда. И вот новый член партии регионов будет, ведь он так туда стремится. Сказали, що по 24 му каналу пройшла така інформація, що тут зібралася кубка провокаторів, яка вибігає на дорогу, там блокує, блокує дорогу і, взагалі, так що вітаю вас, кубка провокаторів. І ну мене тільки обурює таке висвітлення. этих событий, которые происходят под кабинетом министров, от некоторых представителей засобов массовой информации. Дякую за внимание.